Привет! Покажу вам готовый дом. Уже представляют его мебелью. Подобный дом тому, который я красил. Это холл, кухня. Прачечная. Здесь шкаф-купе. Теплые полы. Здесь также они будут в шкафчиках. Гараж. Вот так подписывают щиток. Это кто просил заснять, как подписывают щитовую. Значит, холл. Здесь входная дверь. Такое окно. Здесь все будет в шкафах. Дом одноэтажный. Шкаф, тут еще будут ставиться системы. Душ и унитаз. Четыре комнаты здесь. Здесь, в этой душевой, есть душ и будет стоять ванна. Светлая такая душевая. Здесь еще душ не доложен, плитки не хватает. И вот такая комната.